Катя в огород пошла, спелый помидор нашла. Катя к маме побежала, помидор свой показал. И спросил удивлен, помидор ведь был зеленый, кто его покрасил красным? У кого такие краски? Мама дочке отвечала, что творец ему начало, что он создал мир земной, наделил его красой. Солнцу землю греть велел, чтобы помидор поспел. Катя слушала с вниманием, затем произнесла: «Приложил ты Бог старань, значит, честь тебе, хвала, аминь». Есть за что нам славить Бога, Он послал всего так много. Лучше, что друзья вкусней фруктов или овощей. Я один из них сегодня, здесь по милости под Господней. Славить Господа стараюсь, сладким перцем называюсь. Я тоже так старался, праздник пропустить боялся. И пою Творцу от сердца, называюсь горьким перцем. Что ты, только тише, тише, тебя могут ведь услышать, ты же горький, ты же острый, как ты мог войти так просто? Я душистый, сладковатый, витаминами богатый, мне по праву на витрине место выдано в корзине. Все хозяйки меня знают, фаршируют, начиняют, но нигде мы не видали, чтоб тебя фаршировали. Горький перец как-то было, суп хозяйка положила. Языку пришлось признаться, что не знал, куда деваться. Да, от тебя, друг, пользы нет, даже хуже один вред. Горьким ты родился, ошибка, ты, наверное, ошибка. Подожди, постой немного, не суди меня так строго, ведь имеет все творение цель свою и назначение. Ты, мой друг, не знаешь все же, что гожусь я в пищу тоже. Но скажу с большим намеком, я служу для всех уроком. Если ты не любишь брата, сердце злобою объято. Осторожно, горечь перца поразила твое сердце. Ссориться ли любишь очень, готов спорить днем и ночью? Это, друг мой, неспроста горечь на твоих устах. Ты воруешь, обижаешь, злое в сердце замышляешь. Горькие твои дела, избавляйся, друг, от зла. Иногда мы горьким словом ближних обозвать готовы. Те слова острее перца ранят душу, ранят сердце. Сделать вывод здесь несложно, ложить в перец пищу можно, но не месту злому перцу христианском добрым сердцем. Да, ты добрый урок дал, Бог тебя не зря создал. Полезай со мной в корзину, будем вместе на витрине. А Творцу за пользу перца пусть хвала звучит от сердца. Аминь.